Традиционная школьная ярмарка расположилась в районе Ковчега. Палатки переполнены школьными принадлежностями на любой вкус и цвет. Рюкзаки, дневники, тетради, пеналы. В общем, здесь есть все, чтобы собрать портфель прилежного ученика. Пока только начало августа, ажиотажа покупателей не наблюдается. Тем не менее, мамы уже присматриваются к канцелярским товарам, сравнивают цены. У кого уже есть опыт сбора ученика, предпочитают закупаться на ярмарках. По их словам, разница в стоимости ощутима. Отличаются от магазинных, от рыночных, да, отличаются. То есть на ярмарке выгоднее? На ярмарке выгоднее, да. Если больше одного ребенка, то лучше брать на ярмарке. А в прошлом году цены были ниже или выше? Ну вот по ранцам, вот я только пришла, по ранцам я смотрю, нет. Портфели здесь представлены разных размеров и качества – от 1000 до 4000 рублей. По словам продавцов, родители, предпочитающие брать более бюджетные ранцы и подороже, разделились 50 на 50. Люди хотят, чтобы на 3 года взяли какой-то товар, ну, сумки особенно, чтобы не ломались, не рвались. А некоторые так на 1 сезон. Но дети капризные, не хотят на следующий год носить те же самые сумки. Малышам обычно берут ортопедические портфели. Размерами они хоть и большие, но надежные. Девочки предпочтение отдают более ярким вариантам. Особенно в последние несколько лет спросом пользуются рюкзаки с пайетками. А вот мальчики, как и прежде, выбор останавливают на темных ранцах. Школьный инвентарь тщательно выбирают не только родители, но и сами школьники. Так Иса Измайлов составил компанию маме. Во время покупок, помимо собственного вкуса, учитывает и требования учителей. В школе разноцветный денег школу ищете. Да, суном класс учитель, Особые требования учителей в выборе школьных принадлежностей стали настоящей головной болью продавцов. Если раньше ребенок мог спокойно выбрать разноцветные тетради, дневники с наклейками и марками, то последние годы нужно придерживаться определенных рамок в выборе цветовой гаммы либо качества. Ну, я здесь не пойму, но цвет такой нужен, должны быть лощеные или темные. Ну, почему учителя к цветам обложки придираются, не могу понять. А сейчас учителя настаивают именно какой-то цвет или там на какую-то фирму. Там ручки, чтобы были именно германские, Эрик Краузер. Да? А ведь ассортимент тетрадей и дневников здесь большой. Более яркие тона для девочек, сдержанные для мальчиков. Еще один немаловажный атрибут на партах учеников – пеналы. Если в портфелях школьников нулевых чаще встречались пеналы с изображением героев сериала «Клон», либо таких голливудских звезд, как Шакира, Дженнифер Лопес, то современные ученики предпочтения больше отдают классике. Тем не менее, в павильонах представлен большой выбор пеналов на разную тематику, расцветки, а также цены. Так, к примеру, самый бюджетный пенал здесь можно приобрести за 80 рублей, а самый дорогой за 500 рублей. Но он по качеству лучше. И все-таки продавцы признаются, никогда не угадают, что придет по вкусу юным покупателям. Так, предпочтения родных сестер Лейлы и Лиды разошлись. Канцелярские товары к новому школьному сезону выбирают всей семьей. Но сегодня мы пришли с мамой и папой, мы хотим купить форму, портфели, там, школьные принадлежности. А ты каждый год покупаешь новые портфели? Да. И какие обычно, тебе да. нравятся? Ну, черные, серые такие, ну, кожаные, чтобы они только были. Хочу пеналы, но я такие яркие тоже не люблю. Ну, чтобы розовые, естественно, не очень хочется. Ну, чтобы они были потемнее, может быть. Я буду портфель, у меня уже есть. Сейчас я за формами. А тебе какие расцветки нравятся? Мне иногда розовые, а так тоже кожаные. Ценами родители пока не разочарованы. Признаются, от прошлогодних не отличаются. Немного сложно и накладно для мам первоклашек, которые должны собрать свое чадо с нуля. Я не считала, но примерно 10 тысяч вот так уходит на одного ребенка. Много. Ну, это опять же от статуса, как бы, от семьи, все зависит от дохода. В общем, у покупателей еще есть время сравнить цены, выбор ассортимента и качество товара. Школьные ярмарки продлятся до конца месяца. Диана Дударова, Адам Далаков, Новости 24.